Здравствуйте, зрители, подписчики моего канала. Вот мы в лесу проверяем петли. Вот попалась нам волчица. Сейчас мы ближе подойдем, покажу, за что она попалась. Вот волчица. Она у нас попалась недельки полторы, наверное, назад. Шкурка уже плохая у нее. Мы в тот раз проверяли, но я забыл взять камеру, чтобы снять и показать. Вот такая вот волчица. Вот видно тросик. Вот его видно. За шею попалась она. Вот голова.